Всем привет, меня зовут Марья. На данный момент вы находитесь на моем канале Embody. Прошу вас оформить подписку, чтобы не потерять меня. Также хочу напомнить, что у меня есть телеграм-канал с одноименным названием, где я появляюсь значительно чаще. Собственно говоря, по какому поводу мы сегодня собрались? А собрались мы, чтобы вы задали мне вопросы, на которые я отвечу. Своего рода такое видео вопрос-ответ. Давно мечтала такое снять, но никогда у меня не было возможности, потому что у меня не было той соцсети с нужным количеством подписчиков, которые мне бы активно задали бы вопросы. И в своем телеграм-канале, видите, как полезно быть подписанным на мой телеграм-канал. То есть вы бы могли бы задать мне вопросы, но вы этого не сделали, потому что вы о нем не знали. Так вот, многие из вас задали мне вопросы, я выбрала самые, которые мне понравились, и сегодня я на них отвечу. Сначала я отвечу на вопросы, которые касаются книг и книжной тематики, а потом я решила напоследок оставить вопросы, которые просто вам захотелось мне задать. Вопрос: какая любимая книга? Что хочу сказать по этому поводу, так это, что вкусы, они всегда меняются в процессе жизни, и узнается много других авторов книг. Я всегда говорила, что мое любимое произведение «Мастер и Маргарита». Я прочла его в 16 лет, в 17, где-то вот в этом промежутке, и просто покорило мое сердце это произведение. Я прям влюбилась, я смотрела фильм после этого. Люблю сначала читать книгу, а потом смотреть фильм. Прям моя любимая. И я очень долгое время, если кто-то спрашивал, говорила, что «Мастер и Маргарита». Мне отвечали по типу: ну, это потому что самое известное произведение, все любят так отвечать. Но нет, это действительно произведение мне нравилось и прям запомнилось мне на всю жизнь. Сейчас я так не буду говорить, потому что прошло много лет с тех пор. Мои вкусы могли поменяться, мое восприятие этой книги может поменяться. И у меня в планах, опять же, перечитать «Мастера и Маргариты» и посмотреть уже с точки зрения не подростка, а, ну, наверное, уже я считаю себя взрослой личностью, сформированной. Поэтому сейчас из последних прочитанных мною книг за полгода, когда я плотно читаю, я могу выделить «Дерево растет в Бруклине». В своем телеграм-канале я оставляла отзыв на эту книгу. Возможно, уже через неделю у меня поменяется моя любимая книга и станет не «Дерево в Бруклине», не «Дерево растет в Бруклине», а совершенно другая книга, потому что я ее прочту, я ее узнаю, она мне понравится. В общем, вот такой ответ. Вопрос про любимый жанр книги. Какой он у меня? Знаете, смело могу ответить, что фэнтези. Пожалуйста, не путайте с фантастикой, потому что не раз я встречалась с людьми, для которых фэнтези и фантастика – это одно и то же. Именно фэнтези, именно вот те самые придуманные, выдуманные волшебные миры, в которые мне очень нравится погружаться с головой. Почему я люблю фэнтези? Наверное, в первую очередь я с детства любила фантазировать. У меня были, ну, не воображаемые друзья, а воображаемые домашние животные. У меня была обезьянка воображаемая, которой я выбирала одежду, когда мы шли с родителями выбирать мне одежду. У меня была воображаемая лошадь, я очень любила лошадей, я за ней ухаживала, она за мной скакала, когда я ехала на машине или на электричке, она по полям, по лесам за мной скакала. Мне это доставляло неимоверное удовольствие. Перед сном я могла лежать, придумывать какие-то истории, я спала с мамой одно время, и я могла маме рассказывать какие-то сказки. Они были, конечно, не очень, но я очень любила фантазировать на эту тему. Когда я играла, все же дети играют и воображают что-то. У меня прям игра могла растянуться на неделю. Даже с теми же Барби у меня сюжет мог идти целую неделю. Фантазия в детстве у меня была безгранична, и это так было клево. Наверное, поэтому сейчас я люблю фэнтези. Можно сказать, что нереализованные детские мечты какие-то, в которые я люблю погружаться. И второе, почему я, предполагаю, люблю фэнтези, так это, наверное, чтобы убежать от реального мира, скрыться от него, сесть в уголок дома, забиться и читать о чем-то волшебном, о чем-то выдуманном. Вопрос у нас: как относишься к творчеству Скотта Фицджеральда? Какие произведения читала, какие понравились и не понравились? Почему? Я читаю не так давно,
несмотря на возраст. Не то чтобы я не читала книги совсем до этого, я их читала, но очень-очень долго и редко. То есть это условно там одна книга, хорошо, если в полгода. Поэтому огромная любовь к книгам у меня началась только где-то последние чуть больше полугода. Собственно говоря, из-за этого я и завела книжный блог. И со многими авторами я не знакома еще. Или даже если я читала в школьной литературе, то я ничего не помню, потому что это читалось абы как, лишь бы чтобы отстали от меня. Поэтому у меня в планах перечитать очень много классики русской, зарубежной и вообще познакомиться с очень многими авторами. Джеральда я не читала, но у меня в планах одно из самых известных его произведений – роман «Великий Гэтсби». Однажды я почти уже заказала эту книгу, я прочла аннотацию, мне очень-очень понравилось, но не помню, почему я не купила. Наверное, у меня просто на карте не было денег. Поэтому в этом году у меня есть в планах прочесть данного автора, если получится. Я рассматривала другие его произведения, но они меня так не привлекли. Наверное, потому что «Великий Гэтсби» — это самый известный его роман. Все книжные блогеры, на которых я подписана, они выкладывали и выкладывают с ним отзывы. Наверное, поэтому, знаете, как стадное чувство. Все, значит, и я. Возможно, если я познакомлюсь с этим романом, то я захочу прочесть и другие книги Фицджеральда. Следующий вопрос. Как относишься к писателю Бакман? Читала ли его или есть в планах? Опять же, как и предыдущий вопрос, мало читала до этого и еще не знакома. В планах у меня прочесть произведение Бакмана «Вторая жизнь Уве» и «Тревожные люди». «Вторая жизнь Уве» я смотрела фильм. Мне очень понравилось. Единственное, я не люблю сначала смотреть фильм, а потом читать книгу. Многие фильмы очень классно, красиво снимают, и потом книга на их фоне меркнет. А «Тревожные люди» я не раз видела на витринах в магазине, и очень хочется почитать, познакомиться с автором. Все свои отзывы, впечатления об этих книгах и авторах, естественно, вы сможете позднее найти у меня на канале. Какие у тебя книжные планы? Хочу сказать так, я книжные планы никогда не делаю, не строю. В начале года, вот знаете, вот 31 декабря, все книжные блогеры выкладывали итоги года, прочитанные книги, кто сколько прочитал. Я на это, естественно, смотрела со стороны, потому что я веду свой канал с августа месяца 2022 года. И мне, собственно говоря, нечего было выкладывать особо, зачем мне результаты полугода выкладывать. И уже где-то в первых числах 2023 года все блогеры стали выкладывать книжные планы, ставить себе цели, сколько прочесть книг за год. У кого-то там 100 книг, 70, с какими авторами познакомиться хотят, какие произведения прочитать. В этот момент я тоже смотрела на них со стороны, потому что я не понимаю этого. Возможно, сейчас я не понимаю, потом пойму. На данный момент у меня нет таких возможностей построить себе книжный план аж на, пускай, 70 книг. Я не уверена, что я их прочту. А если я не прочту их, зачем тогда строить планы? То есть я закончила читать книгу, я подошла к полке и выбрала другую по тому настроению, которое у меня сейчас. А когда у меня был бы книжный план, я захотела бы его придерживаться. К тому же я его озвучила на целую аудиторию, которая, возможно, ждет отзыв на эту книгу. А зачем, если я ее не захочу читать или она мне не понравится, что бывает со мной довольно часто. Я начинаю читать книгу, она мне не нравится, мой мозг просто не воспринимает ее, и я перестаю ее читать. Откладываю на потом, когда-нибудь там год, 2, пускай 5 лет, но время придет, когда я ее прочту. Исходя из всего этого, я не строю книжные планы, а действую по настроению. Дочитала книгу, взяла другую, какую захотела, без вот этих вот рамок. И следующее, что у меня спросили. Странный вопрос, но верите ли вы в духов? Наверное, тут имеется в виду домовые, михрютки всякие. Да, я верю в духов. Я верю в духов светлых и темных, то есть добро, зло. Я верю в Бога. Соответственно, если я верю в Бога, то я верю и в темные силы. Считаю все-таки, что если есть темные силы, а они есть, то есть и светлые силы.
получается, что так. И последний вопрос на сегодня. Будет ли продолжение про ведьму, покровительницу тьмы? Когда я увидела этот вопрос, мне было так приятно. Про ведьму, кто не в курсе, можете посмотреть в рилсах у меня на ютубе, так сказать, повы. Помните, их снимали все в ТикТоке, когда он работал. У меня была ветка про ведьму, покровительницу тьмы. Маленькие истории по 15 секунд, которые я снимала и выкладывала еще в ТикТок. И мне было очень жаль, что ТикТок заблокировался, что нельзя больше выкладывать. И я просто, можно сказать, по приколу начала выкладывать это на YouTube. Мне так приятно, что вы ждете продолжения. На самом деле продолжения нету, потому что все, что я сняла в ТикТок, то оно там и осталось, и я выкладываю оттуда сюда. Соответственно, больше я не снимала, и я не снимала уже, наверное, больше года про эту ведьму. Я даже и не помню, как это. Но я думаю, что если найдется хотя бы несколько человек, которые ждут этого, то я, наверное, готова даже возродить это опять. Возможно, это уже будет не так, как было раньше, но, наверное, хотела бы. Единственное, мне просто ни на что не хватает времени. Я хочу заниматься всем и сразу, и я не успеваю. Но я подумаю над этим, и, возможно, что-то будет новенькое, что-нибудь я сниму. Ну вот и закончилось наше видео вопрос-ответ. Я надеюсь, оно получилось. Спасибо всем, кто задавал вопросы, кто поддержал эту идею. Я надеюсь, что такие видео будут еще выходить, и не раз. Потому что народу будет прибавляться на телеграм-канале, и будут, соответственно, появляться другие вопросы, которые вас интересуют. Я хочу сказать большое спасибо за количество подписчиков на моем YouTube, 340 человек. Мне прям очень приятно смотреть на эту цифру, потому что для меня подписчики на YouTube это было всегда что-то недостижимым. Спасибо, что вы меня смотрите, слушаете. Подписывайтесь на меня, пожалуйста, везде, чтобы не потерять. Всех обняла, больше читайте.